Сьогодні додому повернулись демобілізовані бійці 39-го окремого мотопіхотного батальйону. Всі вони мешканці Павлограда, Павлоградського району та області. В районі Капі, по вулиці Степового фронту, бійців зустрічали учні школи номер 9 Павлограда, волонтери, активісти, їх рідні, друзі, сім'ї. Учні подарували воїнам квіти, солодощі. Рідні приготували величезний жовто-блакитний торт. Меня Ткаченко Федор. Встречаю из зоны АТО своего родного сына Ромочку. Который служил год и почти три месяца. Прошел Золотой Луганской области, Авдеевка, Курахова. Прошел много горячих точек. Наших ребят, наших защитных! Бійці розповідають, що сьогодні ще планують піти на кладовище або пом'янути своїх побратимів. Після реконструкції в європейському стилі нещодавно відкрилось відділення Ощадбанку по вулиці Соборній, 83. у нас отделение нового формата. Мы предлагаем услуги как для физических лиц, так и для юридических лиц. Для физических лиц у нас есть вклады, индивидуальные сейфы, ячейки. Если собирались люди отдыхать, то есть вы можете свои сбережения там, или ценные документы принести и положить для сбережения и услуги юридических лиц, открытие счета, мы предлагаем кредитование ОСББ и сейчас подписана программа, работаем по державной программе по кредитованию. Это специалист по обслуживанию юридических лиц, по открытию счетов, дальнейшее сопровождение, а также кредитование. В этом отделе обслуживаются физические лица. Предоставляется такой пакет услуг, как открытие пенсионных и зарплатных карт, акционных карт. Все знают, что у нас идет акция с АТБ «Возвращение 3% от потраченных денег». Также обслуживаются депозиты, выдаются кредиты по энергоберегающим программам. И если это частный сектор, то можно оформить приобретение котлов с компенсацией. Здесь отдел по работе с физическими лицами. Здесь открываются карточные счета, депозиты, проводятся кредитования, открытие зарплатных и пенсионных карт, плюс услуги страхования. Вам предложат автоцивилку, захисты доминку, ликардороги. дороги. Защитите себя и свою семью и дом. Здесь терминал самообслуживания. Консультант поможет клиента оплатить коммунальные счета, пополнить мобильные телефоны, оплатить по другим реквизитам, а также осуществить платежи на другие банки. Что касается нового формата, у нас предусмотрено, то есть диванчики, где может клиент сесть, ожидая ну, ожидая очереди. А, с питьевой водой. Можно купить в кассе, купить не только там услуги, именно оплатить коммунальные услуги, можно приобрести билеты еще. Железнодорожные билеты, авиабилеты на автобусы. И плюс еще, можно не только куда-то уехать, но и приобрести билеты на развлечения как в Днепропетровске, так и по всех городах Украины. Вся информация, что касается именно деятельности банка, размещена на рекламе. То есть все, что можно, все тарифы, узнать, все продукты, которые у нас есть, все размещено здесь. То есть информация доступна для клиентов. Точно так, пока ожидаете в очереди, можно зарядить мобильный телефон или планшет.